Защита детей придумали для того, чтобы защищать детей. И чтобы они были живы, здоровы, чтобы защищать их от врагов, от бандитов. Нужно за, за детей, чтобы они на улице не нацепились микробов, там, мазать чем-то. Если не мазать, то они могут заболеть или спить чтобы дети далеко от них, чтобы они не ходили далеко, иначе их какой-то бандит может схватить. Возле двора только можно убегать. Ну, еще можно, чтобы не заболевать, давать им лекарства такие, витамины всякие, как мне мама дает. Можно еще детей водить рядом с двором, но недалеко. Нужно защищать детей от войны, от бандитов и что? Ну и все.